Мои предположения, почему загремела цепь ГРМ. Я думаю, что это из-за масляного фильтра. Пока система нагонит масло в гидронатяжитель. Так, стоп, по-моему, вот так он стоит. В гидронатяжитель. Цепь начинает болтаться, и он пока вот так вот масло нагоняется, хоп, все, и шума цепи нету. Потом ты выключил двигатель. Давление падает из-за масляного фильтра, потому что масло стекает. И опять, когда ты заводишь, цепь сжимает натяжитель, а тут уже вот такой ход. И пока дойдет давление, давление нагнетается, хоп, все, он выбрал тот зазор цепи.